Здравствуйте, с вами Аллан Пиз. Поздравляю всех сотрудников компании Life is Good и ее основателя, моего делового партнера Романа Василенко, с Новым годом! Я приглашаю вас на мой семинар, который состоится 7 февраля 2015 года в Сочи. Я с нетерпением жду это мега-событие года. С этого семинара вы унесете знания, которые приведут вас на вершину успеха. Я буду говорить о программе моего нового семинара. Вы будете первыми, кто услышит эту информацию. Я расскажу, как стать естественным и убедительным. Я покажу вам, как вызывать доверие и оказывать влияние на людей. Я научу вас управлять ситуацией и достигать желаемого результата. Я покажу вам, как определить, с вами люди или против вас. Лгут или говорят правду, вы станете максимально эффективным и успешным. Лучше продавать и сопротивляться манипуляциям окружающих. Я покажу вам, как в течение первых 4 минут создать доброжелательную атмосферу. Покажу, как притягивать к себе людей. Я раскрою вам настоящие секреты успеха. Если вы хотите делать бизнес по-крупному, то должны владеть законом больших чисел. Я поделюсь с вами формулой закона больших чисел и как это работает. Она уникальная и универсальная. Это будет невероятно. Впервые и только для моих деловых партнеров, компании Life is Good и Международной бизнес-академии IBA, я раскрою уникальные секреты успеха, о которых большинство людей только мечтают услышать. Вы получите ключи, которые превзойдут все ваши самые смелые ожидания. Уникальная методика позволит вам достичь невероятных высот. Это будут информативные и занимательные дни. Наслаждайтесь вместе с Life is Good. До встречи 7 февраля в Сочи. Прекрасно все. Добро пожаловать в этот зал. Вы знаете, я очень люблю приезжать в Россию. Это моя любимая страна. Понимаете, здесь у вас в России все такие энтузиасты. Прямо ух! Итак, поднимите руки, пожалуйста, те, кто меня вживую никогда еще не видел. Опа! Да тут никто и не видел. Итак, ребят, сегодня у нас будет такой вот день, будем сейчас наслаждаться и радоваться жизни. Вы знаете, я действительно очень рад быть здесь сегодня. Вы знаете, вот я здесь сегодня вот на рождении младенца. У меня 6 детей и 9 внуков. Спасибо! And I have been to 7 births of babies in my life. И вот представляете, вот я присутствовал вот на 7 днях рождения, моментах рождения вот моих 7 детей и внуков одного. And this feels like a birth. It does. Вы понимаете? И вот сейчас у вас тут тоже, вот оно, рождаетесь вы, вот прямо сейчас. Ау. Because years from now, you'll look back at this meeting today when it is thousands of people and you remember what we did Вы today. знаете, вот пройдут годы, и вы будете оглядываться назад, вспоминать вот эту встречу и говорить: «Мама родная». So thank you for being here, and thank you to Roman for inviting me to И, come Роман, again. большое спасибо, что вы пригласили меня сюда. Now, I put this slide up first because that happened yesterday in Вы Moscow. знаете, я этот слайд показываю первым, потому что вот это случилось как раз вчера. This is Putin, Hollande and Merkel all Здесь meeting in Moscow. вы здесь видите президента Путина, Алланда и Меркель, они встречались в Москве. And they've come to tell Mr. Putin, here's the way life will be. They've come to tell him this is the way life is. Итак, они приехали для того, чтобы сказать Путину: все, хватит. So how well did this meeting go? Ну и как вы думаете, и как тут у них встреча прошла?
Well, I've got a few more images I'll show you a little bit later that shows you how it may have gone. Вы знаете, вот сейчас вы видите, как она действительно проходила, а потом я покажу вам слайды, как она могла бы произойти. Because for people to be convincing with other people, Вы знаете, для того, чтобы быть убедительным, когда вы говорите с другими людьми, if you're going to persuade someone to say yes to what you propose, если вы хотите убедить кого-то, если вы хотите заставить его сказать вам «да» на то предложение, которое вы ему делаете, they've got to trust you and to like you. то этот человек должен доверять вам. Вы должны ему нравиться. So if they don't trust you or don't like you, it doesn't matter what you say or how good the deal is, the answer is no. Поэтому вы понимаете, что бы вы ни говорили, как бы вы себя ни вели, но если вы человеку не нравитесь, и если вам человек не доверяет, то ничего он вам «да» не скажет. Он вам скажет «нет», что бы вы там ни делали. So Europe sent Hollande and Merkel to convince Putin. Итак, здесь мы видим президентов Аллана и канцлера Меркель, которые прилетели убеждать Путина. Because Merkel's always been a good friend of Putin. Вообще-то мы знаем, что Меркель всегда была подругой господина Путина. And Hollande seems to get on okay. А Аллан тут сидит как группа поддержки, чтобы сказать, ну да, ну давай. They didn't send Obama. Обаму сюда не прислали. Now, I'll show you some pictures later of the last Obama-Putin meeting, and I'll show you how to read into what was going on. Итак, сейчас я вам покажу фотографию последней встречи господина Путина и господина Обамы, и я объясню вам вот все эти знаки, которые там есть и о чем они говорят. So not only will today be an educational exercise, I'll give you some skills and tools that'll make you persuasive and convincing. Итак, вы знаете, это будет не просто выступление вот такое вот, ну, послушали, да, ну, интересно. Нет, я дам вам те навыки, те знания, которые помогут вам стать убедительными, чтобы вы могли убедить любого человека, сказать вам «да». I never said that much. Я никогда столько не говорил. Ну, правильно, надо же добавлять, но не хватает же. You don't say enough. She's a woman. Come on, she's a woman. You've got to say too much. Конечно же, рядом со мной женщина. Понятное дело, ей всегда мало сказали. Ну да, ну что такое, ну мало говорить. Funny. So I'm going to talk today about how the brain works and how it perceives success and achievement. Итак, сейчас мы с вами поговорим о том, как работает наш мозг, как он воспринимает успех, как он воспринимает наши достижения. Now, I've written 18 top 10 best-selling books. Я написал 18 книг, которые стали абсолютными бестселлерами. And I made 2 Hollywood movies about these things. Вот по темам, над которыми я работаю, сделано 2 фильма в Голливуде. And whilst my background is psychology and negotiation, I'm not a medical doctor. Вы знаете, я не врач, то есть я не медицинский врач. Моя специальность – это психология и изучение мозга. Yet I write about science and how the brain gets us to do things or stops us from doing things. Я изучаю научные данные, и я пишу о том, как наш мозг заставляет нас что-либо делать, либо наоборот останавливает нас, когда мы что-то хотим сделать. Who's read one of my books? Кто из вас читал хотя бы одну из моих книг? Okay, quite a lot. Okay. Да, I have достаточно. a brand new book out this week. Итак, на этой неделе вот как раз у меня выходит из печати совершенно такая навехонькая, свежайшенькая книга. It's written for men. Написана она для мужчин. It's called How to Understand Women's Thinking. И она называется «Как же понять женское мышление?». Here is the first chapter. Вот это первая глава книги. You didn't see that one before, did you? Now, I'm going to show you some images on the screen today. Сегодня вы увидите определенные слайды. And what I want you to do is to react and respond to what you think you're seeing. И я попрошу вас отреагировать на то, что, по вашему мнению, вы увидите на этих слайдах. Don't try to look at the psychology and the detail of what's in it. Just react from a gut level. Я попрошу вас, вот знаете, просто реагировать от души. Не пытаться там сидеть и думать, так, что он там хочет вот донести, так вот что-то там такое. Вот просто вот что видите, то вот и воспринимаете. Because when you're dealing with people, that's how it goes. Дело в том, что, вы знаете, ваша работа ведь связана с людьми, вы с людьми работаете, поэтому воспринимать вот надо их вот так вот полностью. So I'm going to give you a series of skills this morning. И
И вот сегодня утром я дам вам ряд навыков. They're simple skills, but they're very powerful. Это простые навыки, но они действительно очень полезные и мощные. And you practice them so when you're face to face with one person or with the group, it becomes automatic. И если вы будете тренироваться в этих навыках, когда вы проводите встречу один на один, или же когда вы выступаете перед группой людей, то постепенно эти навыки просто станут вот вашими, они станут частью вас самих. Okay, so when you look at this image, what feeling do you get of what's happening? Вот сейчас, когда вы видите вот эту фотографию, вот какое ощущение она у вас вызывает? Какие вот здесь вот чувства присутствуют, What's по your вашему feeling? мнению? Ага, you'll get now. Aggression, То есть right? агрессия. Now, I'm going to show you how by changing one little bit of body language in your appearance and behavior, it completely changes how Я people сейчас respond. покажу вам, как я поменяю здесь вот один жест всего лишь, и вы увидите, как вся картинка изменится. So in this image, I'm going to add a hand. Вот сюда я просто сейчас добавлю руку, ладонь. So all I've added is a hand, and now you have a completely different image of what you think it is Вы about. видите, все, ваше представление о том, что вы видите, полностью поменялось, правильно? Okay, what's this guy's occupation? What does he do? Итак, как вы думаете, чем занимается данный молодой What do you человек? think? Ну, ваше мнение. Нет, его занятия по жизни. What's his job? He's a model. He's a model, yeah. What else? Anything else? Еще что-нибудь? Student. Student, manager, yeah. Manager, yeah. He's fairly serious about his occupation, isn't he? Да, то есть он, видите, такой вот солидный, так серьезно относится к делу, которым занимается. Let's change one item of clothing and see if it changes your Сейчас perspective. мы поменяем одну деталь его одежды и посмотрим, как все поменяется. Now what does he do? А вот сейчас, чем он занимается, как вы считаете, по жизни? He's a killer. He's a killer. He's a hitman. Yeah. Да, наемный убийца. Yeah. The guy on the left will advise you in finance. The guy on the right will kill you. Дело в том, что вот этот вот гражданин слева, он будет вам давать консультации по финансам, а вот справа, который хрепнет вас, и все. Now, you never consciously learn to make these differentiations. Вы понимаете, вы должны научиться постоянно уметь различать вот эти вот мелкие вот такие вот нюансы и уметь их использовать. But when you're face to face with somebody and they see you, this is how they make their determination about you. Понимаете, когда вы стоите перед кем-то, да, или сидите, человек на вас смотрит, и вот так же самое, как вот вы воспринимаете этих людей на слайдах, да, вот точно так же этот человек воспринимает вас. Now, 60 to 80% of all the impact of message that you make face to face is done without any words. Итак, от 60 до 80% информации, которую мы поглощаем, это невербальная информация. So most of the way you come across to someone is the way you look, appear and behave before you've even said anything. И вы знаете, в большинстве случаев вы нравитесь человеку, или же вы ему не нравитесь, даже вот до того, как вы вообще открыли рот и сказали тяв, понимаете? Он просто на вас смотрит, как вы себя держите, как вы одеты, и он уже составляет о вас впечатление. And you know what it's like. You come to a meeting like this and you meet somebody new, and within 4 minutes you've decided what you think they're all about. Вы знаете, как это происходит? Вы приходите на какую-то встречу, там есть новый человек, и уже через 4 минуты вы составляете себе четкое представление, что это, кто это, зачем это и что с ним делать. In fact, you form up to 90% of your opinion about them in less than 4 minutes. И фактически более 90% своего впечатления об этом человеке вы делаете даже меньше, чем за 4 минуты. And most of that is based on the way you look and appear and behave. Вот почему так внимательно нужно относиться к тому, как вы себя ведете, какие движения вы делаете, во что вы одеты, как вы выглядите. Okay, let's start right at the beginning. Итак, давайте начнем сначала. Так, вот так скакать я не буду. Так, как нужно пожимать руку? Very nice. Don't mess with her. Так, вот с этой вот девушкой не надо иметь дело.
I think I can do business with him. He feels good. Ага, вот с ним можно бизнес строить. He feels good. Yeah. Remember me, he says. And she'll do anything I want. Так, ну, тут не надо. Yeah, she'll do anything I want. Дело в том, что тут я с ней могу делать все, что хочу. Now that's not exactly how it happened. Вообще-то, вы знаете, на самом деле происходит все, конечно, не так. When you shake hands for the first time with somebody new, Вот когда вы впервые пожимаете руку новому человеку, you get one of three gut feelings. вы знаете, у вас возникает вот где-то вот тут вот в животе одно из трех ощущений. You never learned this at school, Вы не знали этого, вас не учили этому в школе. but you just know how it's going to go the minute your hands lock together, don't you? Просто вот понимаете, вот вы пожимаете человеку руку, и вот вы уже внутри знаете, как, что там с ним у вас получится. Okay, so hold your right hand in front right now in handshaking position. Итак, теперь, пожалуйста, все правую руку вот так вот вытянули, вот как будто бы вы собираетесь пожимать сейчас кому-то руку. Okay, we're going to do some handshakes. Итак, сейчас мы начнем рукопожатиями I'm заниматься. going to ask you to turn to a person beside you. Итак, я попрошу каждого из вас And shake повернуться к человеку, который сидит за вами, Shake as if you're meeting for the first time. Okay, и do it now. Go. пожмите ему руку так, как будто Shake, бы вы видите shake, come его on, shake, первый раз shake, в жизни. come on, Так, shake все hand, пожимают shake, руки shake, быстренько. pick anybody, знаете, shake, shake, keep going, keep shaking, shake, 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 shake. Freeze, stop, stop, stop. Стоп. Keep your hands locked together, keep your Так, hands держите frozen. руки. Так, чего руки-то разняли? Freeze the handshake, shake it, Так, freeze it, вот freeze the так вот handshake. все. Вот Keep девушка it осталась frozen. без рукопожатия. Listen very carefully. А теперь слушайте очень внимательно. The person with the hand most on top, Итак, тот человек, у кого рука оказалась сейчас сверху, they're saying they want to be the boss. это тот человек, который решил, так, начальником в нашей паре буду я. Okay, sit down. Все, Come on, можете Olga. отпускать руки. Now here's how it works with handshakes. Итак, как же это работает вот в рукопожатиях? This is how we shake hands today, like this. Итак, вот так мы с вами пожимаем руки, да? If you go back 2,000 years ago, Если вы вернетесь на 2000 лет назад, it was done like this. то делалось это вот так пожимали. This is the original handshake for Вот humans. видите, вот вначале люди пожимали руки вот так. It was only done between men И вообще руки пожимали только мужчины друг другу. because it was done in the Roman era by troop leaders. Да, дело в том, что это было время римлян, и вот это вот командиры отрядов, начальники войск, вот это они так себе руки пожимали. So they would meet and they'd say, hello, И Olga. вот они встречались и говорили: «Привет, Ольга». Now, if his hand was stronger, it would go a bit like this. Если рука одного была сильнее, то вот так вот наклонялась, If видите? I was stronger, it would А go like this. если так, то вот так. So if I could do this, you would say, I have the upper hand. Итак, если вот сейчас вот так, видите, моя рука наверху, вы скажете: ага, начальник сейчас Аллан. It's a very ancient arm wrestling expression. Вы знаете, это, в общем-то, очень древнее выражение силы. But when you meet somebody today, without any training, your brain understands the significance of this. И вот, понимаете, хотя прошло уже много, даже тысячелетий, и, конечно, мы всей этой истории мы не знаем, но наш мозг это помнит. И поэтому вот в зависимости от того, где рука при рукопожатии, наш мозг делает соответствующий вывод. So the way to make a person feel relaxed and comfortable with you when you first meet them Итак, как же сделать так, чтобы вот когда вы только познакомились с человеком, как сделать так, чтобы он чувствовал себя с вами таким спокойным, расслабленным, счастливым? What was that about? That's like a gay guy. So you keep your hand straight like this. Итак, ручку вперед. Not dominant, not dominant. Так, вот так не надо. А то тут- Not submissive. И вот так сдаваться тоже не надо. Oh, I'm so sorry. I'm Ой, so мне так sorry. жаль, мне так жаль. Would you like to buy a used car from me? Так, ты вот хочешь вот машину мою взять вот для меня, повезти за меня? So keep the hand straight.
Итак, держим ручку вот так, ровненько. And give the same pressure that they are giving you. Match the И pressure. пожимайте руку вот с такой же силой, с какой пожимает ваш визави. Пожалуйста. It's a simple little technique, but it is so powerful. People instantly feel very responsive in a positive way. Дело to в it. том, что, вы знаете, это очень простая техника, но если вы начинаете сжимать руку вашего визави с такой же силой, с какой это делает он, то он расслабляется и чувствует себя с вами спокойно. Mr. Putin understands all this. Вы знаете, господин Путин все это очень хорошо понимает. I ran the first training for Russian politicians in 1992 at the Kremlin in St. Petersburg. Вы знаете, свой первый тренинг в России я провел в 1992 году в Кремле, в России. This was for the 300 top new Russian politicians in А Russia. там присутствовали 300 новых российских политиков. And I went there with the invitation of Anatoly Sobchak. И я приехал туда и проводил этот тренинг по приглашению Анатолия Собчака. And his assistant was making the arrangements. И его помощник персональный устраивал весь этот семинар. Who was Anatoly Sobchak's assistant in 1992? А в 92 году кто в России был помощником Анатолия Собчака? Vladimir Putin, yes, Владимир exactly. Путин, да. And all the lessons I taught that day, I see Mr. Putin on television every day today doing those same И things. вот вы знаете, вот все то, чему я тогда учил господина Путина, вот теперь, все эти годы, когда я вижу его по телевизору, я вижу хороший ученик, все использует. Mr. Putin is like a sponge. He soaks up everything and does it beautifully. Вы знаете, господин Путин, он как губка, он все впитывает и затем все очень правильно делает. This was they met beginning of last year, Вот это встреча последнего года. and they were trying to resolve the Syrian crisis. Тогда как раз был решен сирийский конфликт, проблема Сирии. But as you can see, there's a bigger crisis going on here than in Syria. Вы видите, что вот здесь, знаете, на таком невербальном уровне идет очень серьезный обмен мнениями по Сирии. And this was a big meeting. All the world's media were there to film all this. Вы знаете, это была большая встреча. Там были представители разных телекомпаний, разных стран мира. You only need to see the expressions to understand what's going on in their heads here. Дело в том, что достаточно посмотреть на выражение лиц этих людей, чтобы понять, о чем они в этот момент думают. Now, Obama is also trained in how to make powerful public impressions. Дело в том, что Обама вообще тоже старается на публике вести себя так, чтобы произвести впечатление сильного лидера. So as soon as Putin did this, Итак, как только Путин вот таким образом пожал Обаме ручку, and you can see his attitude is gotcha. и вы видите выражение лица, ха-ха, я тебе сделал, His attitude is you dirty rat. то выражение этого, ну, козел, сделал. This was the beginning of the meeting, И это начало встречи. and it didn't get any better. И вы знаете, по мере продолжения встречи, вы видите, атмосфера не улучшается. Do you agree you do not need to know what words are being said, right? Вы понимаете, нам даже не нужно знать, какие же слова они друг другу говорят. This is a horrible meeting of two guys who don't like each other. Это кошмарная встреча двух людей, которые терпеть друг друга не могут. Now, body language is an outward reflection of your emotional feelings. Вы знаете, вот язык жестов, язык телодвижений – это внешнее проявление ваших чувств. That is, whatever emotion you're feeling is likely to be displayed in a gesture, a movement, or a body language signal. И вы знаете, вот какое бы чувство у вас ни было, оно обязательно себя проявит в каком-то жесте, в каком-то телодвижении, в какой-то позе, которую вы займете. So it's a very accurate guide to what you're feeling. Поэтому, вы знаете, надо очень аккуратно проявлять свои чувства. Women's brains are far more set for reading feelings than male brains. This is why women are more intuitive than men.
Вы знаете, женский разум гораздо лучше читает вот все вот эти вот знаки, все эти позы, телодвижения и жесты. Поэтому у женщин лучше развита интуиция, они лучше в этом разбираются, чем мужчины. That's why, for a typical example, Вот типичный пример. I went to a business function about 2 weeks ago. Примерно 2 недели тому назад я был на бизнес-семинаре. And Barbara, my wife, my business partner, came too. Со мной была моя жена и мой бизнес-партнер Барбара. And we had about 10 people sitting around a table. We're negotiating a deal. Итак, за столом сидело примерно 10 человек. Мы обговаривали сделку. And the key to negotiating with other people is to work out who is agreeing with who doesn't like what's being said, to work out what the feelings are. Итак, когда вот идут такие переговоры, да, всегда люди стараются понять, так, кто, значит, со мной согласен, кто со мной не согласен, с кем лучше переговариваться, на кого держать курс. And Barbara and I always go together to these meetings. На такие встречи мы с Барбарой всегда ходим вместе. And the deal is I listen to what's being said and I remember who said it. Мы договариваемся всегда так. Я слушаю, кто что говорит, и запоминаю, кто что говорит. And she watches people's body language to see what they're feeling and how they're reacting. А она в это время внимательнейшим образом наблюдает за языком жестов, телодвижений и запоминает, кто как повернулся, кто там чем шевельнул. Then after the meeting we compare notes to compare what I heard compared to what she saw. И вот потом, когда встреча заканчивается, мы обсуждаем ее, и мы сравниваем свои впечатления. Я говорю, что я услышал, она мне говорит, что она увидела. And when we did this 2 weeks ago, И вот когда мы были на этой встрече 2 недели тому назад, it almost seemed like we'd both been to different meetings. то вы знаете, когда мы стали его обсуждать, оказалось, знаете, такое впечатление было, что мы с ней были на 2 совершенно разных встречах. Because what I heard was very different to what she saw. Потому что то, что я услышал, кардинальным образом отличалось от того, что она увидела. Like for example, she said the woman sitting beside me didn't like the guy on the other side of the table. К примеру, она сказала, женщина, которая сидела с этой стороны от меня, ей терпеть не может парня, который сидел вот там. And it didn't matter what he said, she wasn't going to agree. И что бы он ни говорил, она не соглашалась. Now, I missed that because I was listening to what they were saying. Я это пропустил, я это не заметил, потому что моя задача была слушать. So when you teach yourself to look for things when people are talking, it reveals what could be going on in their mind. И если вы научите себя наблюдать за тем, как ведет себя человек, когда он говорит, вы сможете понять, что реально, что на самом деле происходит в этот момент у него в голове. And female brains are far better set to do this than male brains. И женский мозг приспособлен вот к такому действию, к такой работе гораздо лучше, чем мужской. And this is because of childbearing and babies. It's because of having babies. Это связано с тем, что женщина вынашивает и рождает детей. Human babies don't talk. Дело в том, что когда ребенок рождается, вы знаете, он не разговаривает. First 2 years they can't do anything. They're useless. Дело в том, что первый год-полтора они вообще ничего не могут делать, вообще бесполезные существа. So it makes sense that women's brains would be wired to read the body signals of babies to understand its emotional Поэтому needs. женский мозг приспособлен к тому, чтобы читать каждое, вот знаете, движение, которое сделал ее ребенок. Ручкой шевельнул, ножкой дернул, там глазиком еще чего-нибудь. Она все это чувствует, она все это видит, она все это наблюдает. Is it hungry, frightened, tired, injured, in pain? И она понимает, он хочет есть, он испугался, ему холодно, может быть, ему больно. Вот по этим всем его движениям она делает выводы. When a woman hears a crying baby, И когда женщина слышит плач ребенка, she can distinguish up to 7 different meanings behind what it wants. она умеет различать до 7 его желаний. Вот он плачет, вот что он сейчас хочет. Вот 7 вариантов есть, и она различит. When a man hears a crying baby, Вот когда мужчина слышит плачущего ребенка, what does he think? он что думает? А ничего он не думает. What does it want? Он понимает вообще, что ребенок хочет? It wants its mother. Он понимает одно. Ребенок хочет маму. In other words, men, we found, cannot distinguish between cries of a baby.
Это значит, что мужчина, он не способен вот разобрать все вот эти оттенки значения плача ребенка. See, in evolutionary terms, there was no advantage of men being able to do that. Понимаете, вот вообще-то эволюция не предполагала дать эту способность мужчине. Мужчине она не нужна. Men had to be good at hitting a moving target. Дело в том, что мужчине нужно было очень хорошо уметь попасть в движущуюся цель. You don't try and understand the target or ask how is it feeling, you hit it. Дело в том, что мужчине не нужно было понять, что же это за цель такая. Не нужно было думать, Боже, и что же он сейчас ощущает, и какие чувства его сейчас обуревают. Ему надо было попасть в него. So body language is an outward reflection of your emotions. Итак, язык телодвижений – это внешнее проявление ваших чувств и эмоций. It reveals what a person's thinking or feeling about you and what you're И saying. он проявляет, он показывает вам, что человек думает или чувствует по отношению к вам. Now, most big politicians today in the world understand this. Вы знаете, большинство таких вот больших, действительно реальных политиков в современном мире понимают вот все So эти it's вещи. created a great business for people like me to train those who appear in public on how to make a convincing first impression on stage or on Для TV. таких людей, как я, вы знаете, сейчас просто бум, это бизнес цветет и пахнет, обучать вот политиков, как себя правильно вести перед камерой, как себя правильно вести перед публикой, как произвести первое прекрасное впечатление. How's the translation? Is it any good? Вообще, она переводит, там переводит что-то вообще. Это имеет смысл, то, что она переводит? They're giving you this. Yeah. Вот мужчина не думает, что цель I чувствует. didn't say that. I say he's a man, he does not think what the target thinks about. That's right, exactly. Yeah. Да, вот правильно сказала. So body language shows how you're feeling, Итак, язык телодвижений показывает, что вы чувствуете. but here is the secret to this. Но вот здесь есть один секрет. By intentionally making certain gestures or movements or body language signals, Дело в том, что если вы специально, намеренно делаете определенное телодвижение, определенные жесты, by вот так intentionally вот, taking a вы position, специально, намеренно вот определенную позицию занимаете, положение, you begin to feel the emotion that matches it. It's cause and effect. вы начинаете ощущать ту эмоцию, которая связана вот с этим телодвижением, понимаете? Тут обратная связь начинается. Now this is really important. И это очень важно. If you're feeling nervous or anxious or uptight, Если вы чувствуете себя нервно, если вы волнуетесь, если вам как-то так вот неуютно, because you're about to stand in front of a group and make a presentation, for example, если, к примеру, вам нужно стоять перед группой людей и показывать презентацию, by intentionally taking certain gestures, body language and positions, you can increase your confidence and feel good about если yourself. вы намеренно, специально будете делать определенные жесты, если вы будете определенную там позицию занимать, вы знаете, вы начнете ощущать большую уверенность, которая и связана вот с этими жестами. And importantly, if you take these positions of confidence, people perceive that you must be confident and they act as though it was true. Понимаете, когда вы так делаете, то есть когда вот ваши телодвижения показывают вашу уверенность, люди, которые вас видят и слушают, они решают, ага, он полон или она полна уверенности в себе, то есть они начинают прислушиваться. So in fact, it becomes true. И это действительно становится правдой. This is the Prime Minister of India. Вот это премьер-министр Индии. This poor guy can never convince anybody to do anything. Вы знаете, это человек, который просто не способен кого-либо в чем-либо убедить. I want you to look at what he's doing with his hands. Обратите внимание, что он делает со своими руками. Okay, copy. Пожалуйста, скопируйте, попытайтесь так же самое сделать. Okay, hold it nice and tight. Итак, вот так вот сложите руки и так вот сожмите их. Now I want you to call out a word that describes the feeling you have when you do this. И вот теперь, пожалуйста, одним словом определите свои ощущения, когда вы вот так держите руки. You're closed. Closed, constrained. Да, то есть вы вот Yeah. так вот зажаты, вы tense. сдержаны, вы напряжены. Yeah, now why he does this, I don't really know because I never met this guy. Вы знаете, я никогда не встречался с этим человеком, поэтому я понятия не имею, зачем он это делает, почему он так держит руки всегда. But every time he stands in front of world leaders to sell his ideas,
Но каждый раз, когда он стоит перед мировыми лидерами в попытке и пытается в чем-то их He's убедить, doing this. он вот так вот делает, вот так вот. And nobody's ever convinced by what he says. И вы знаете, вот делая это, он не способен убедить никого в том, вот, о чем он говорит. You know this guy? А вот этого вы знаете? Yeah. Now, this is what's called a steeple. Try it. Вы знаете, вот это называется то, что называется шпиль. Now, Вот эта just move your позиция. fingers slowly back and forth. Вот так вот просто медленно пальчики вот так вот. Now, a кончиком. little smile on your face. Так, немножечко приулыбнитесь, так, только не надо сильно What улыбаться. feeling are you experiencing now? What are you И вот feeling? сейчас, что вы чувствуете? Traction. Attraction. Yeah. You're pretty smart, aren't you? Боже, как вы умные. Ой, You got the answers, haven't you? у вас все ответы есть. You have a plan. У вас даже есть план. Now, this gesture is called a steeple. Итак, вот этот жест называется шпиль. And the word that goes with it is confidence. И вы знаете, это символ уверенности. So if you're feeling confident about what you're saying, И если вы уверены в том, что вы говорите, or what you're hearing, или уверены в том, что вы слышите, you might do this. вы можете так делать. About 10% of people have this in their repertoire. Вы знаете, примерно 10% людей, вот они в своем репертуаре жестов обязательно имеют вот этот вот жест. Does anybody in this room do this? А кто-нибудь из вас вот так делает когда-нибудь? Okay. With a group of like this and a lot of leaders, I would expect the answer would be Вы yes. знаете, дело в том, что когда я встречаюсь вот с такой группой лидеров, я действительно ожидаю, что определенный процент мне скажет, да, я вот так делаю. So when you feel like you know what you're talking about, you know what you're doing, you can convince these people. Вы знаете, вот когда вы говорите, вы чувствуете так, я знаю, о чем я говорю, я знаю, как я говорю, я знаю, что это правильно. Вот вы начинаете так вот шпиль себе из Without пальчиков any сооружать. thinking, you are likely to start to do this. Причем вы даже об этом же не думаете, да? Это происходит на таком вот интуитивном уровне. And people who see you doing this, И люди, которые видят, как вы пальчиками вот это шпиль строите, they start thinking, she's very confident about what she's saying. они начинают думать, знает свое дело, она так уверенно себя ведет. They don't consciously notice a gesture, but they get a feeling you seem to be confident in what you're saying. Понимаете, они фактически, эти люди, которые на вас смотрят, когда вы вот так делаете, да, они ведь не анализируют этот жест, нет. На подсознательном уровне просто они понимают, что вы уверены в себе, вы уверены в том, что вы говорите. So when you next stand in front of one person or a group of people, И вот поэтому, когда в следующий раз вы будете стоять перед одним человеком или группой людей, practice as you're talking, just doing steepling. вот когда вы будете говорить, вот попытайтесь, вот попрактикуйтесь, вот делайте так. Because if you're feeling a bit nervous or a bit tense, Потому что если вы будете, немножечко так вот, знаете, чувствовать себя неуверенно, если вы будете волноваться, вот что будет происходить. Вот у меня микрофон, не могу повторить. this is called holding hands with yourself. Это называется держать руки сам с собой. When you're a child, if your mother or father held your hand when you're crossing a busy road or in a busy shopping centre because you were nervous, Вы знаете, вот когда вы были ребенком, да, и когда вы переходили через дорогу, или если вы, например, где много транспорта, или если вы шли по бизнес-центру, где много народа, то мама, папа вас держали за ручку. they held your hand, you felt safe and secure. И когда вас держали за ручку, вы чувствовали, все хорошо, все спокойно, я под защитой. So suddenly as an adult, you find yourself standing on a stage in front of all these people. И вот вы выросли, вы взрослый человек, и мама родная, вдруг вы обнаруживаете, что вы стоите вот так вот на сцене, а перед вами куча народа. И вы становитесь, ручки вот так сложили, опа, взяли You себя, hold hands with yourself. вы держите себя за руку. Ой, красота. But anybody who sees you doing this, Но любой человек, который видит, что вы это делаете, especially women, особенно женщины, they think he's not very confident. думают, ха-ха, а этот парень не очень в себе уверен. So add this to your repertoire from today. Поэтому с сегодняшнего дня в свой репертуар жестов, пожалуйста, добавьте вот этот. And remove anything like this. И вот это вот все, и вот это вот то тоже убрали из своего, вот понимаешь ли, арсенала. There's a very soft version of this which looks like this.
Вы знаете, это, в общем-то, очень такое вот мягкое движение, и можно потом так ручки сложить. When you're sitting, I think he's got a big one. Look, he's got a very big one. Sit over there. Да, да. Вот, а вот этот вот большой мужчина вот ручки сложил и сидит This теперь. guy knows all the answers to everything. Дело в том, что вот он знает все ответы на все вопросы. So when you're sitting at a table, you can do this, or for a variety, you can just put one hand softly on top of the other. Итак, когда вы сидите с кем-то за столом, вы можете делать так, либо так вот мягенько, нежненько одну ручку поверх другой положите. But be very aware of not doing any of these, Но because when you do, самое people see it. главное, вот самое главное, не делайте ничего такого, потому что тогда вы посылаете сигнал: мамочки, боюсь, не уверен. Mr. Putin does this all the time. Вы знаете, господин Путин вот это движение делает постоянно. You probably never thought of this as a technique with world leaders. И вы знаете, можно даже решить, что вообще мировые лидеры, они взяли на вооружение этот жест. Now, the reality is Angela Merkel is like most people. She gets nervous in front of crowds. Вы знаете, Ангела Меркель, вот как большинство людей, она начинает нервничать, когда она стоит перед большой толпой. And I've seen her backstage before she's been introduced to make a speech. Вы знаете, я однажды видел ее там за сценой, вот до того, как ее должны были представить, чтобы она вышла и сказала речь. Вот это так она себя вела за сценой. Please welcome Angela Merkel. Итак, приветствуйте Ангелу Меркель. Meine Damen und Herren. Дорогие дамы и господа. So she does this for two reasons. Она это делает по двум причинам. Like all of us, she gets nervous in front of a big Ну, crowd. во-первых, как все люди, она просто волнуется, когда перед ней люди. It's hard to believe world leaders get nervous in front of a crowd. It's difficult. Вы знаете, конечно, нам, простым людям, трудно поверить, что вот все эти мировые лидеры нервничают и волнуются, когда они стоят перед людьми. So when she does this, she reassures herself. И вот когда она вот так вот делает, она сама себя успокаивает. And importantly, when you see her, you think she seems to know what she's doing. И самое главное, понимаете, вот когда вы видите ее стоящую, вот она себе шпиль пальчиками делает, вы думаете, эта тетя знает, что она делает. Okay, let's do a test. Давайте сейчас проведем тест. We'll see how well you can read a situation. Давайте мы сейчас разберемся, вот насколько хорошо вы можете просчитывать ситуацию. You know this guy? Вы знаете этого парня? It's David Beckham. Дэвид Бекхэм. Yeah. Now, I write for a lot of magazines, including Cosmopolitan. Эта фотография была в журнале «Космополитен». And Cosmopolitan sent me some pictures of David Beckham at a baseball match in America. Итак, здесь он находится на бейсбольном матче в Америке, и «Космополитен» прислал мне несколько его снимков. And they asked me to read what's the situation, what's going on in the И situation. они попросили меня определить, вот что сейчас с ним происходит. And the editor said, all the women in the office think he's very nervous, very uptight about something. Все женщины, которые сейчас посмотрели на Дэвида Бекхэма, на вот эту его позицию, все сейчас подумали так, что-то Дэвид нервничает. What do you think? Как вы думаете? Yeah, the women will say, yeah. Даже... The women say, yeah. You see, yeah, he's nervous, maybe even afraid a bit. Okay, well, what would make a guy like David Beckham nervous? А как вы думаете, что же может заставить, или кто может заставить такого мужчину It's нервничать? almost as though he's praying, Вы знаете, у него такая позиция, как будто бы, знаете, он сидит и молится. and both fingers are covering his lips. Да, и причем он вот так вот еще и закрыл руками рот, чтобы... Okay, try it. Вот попробуйте эту сейчас позу. Okay, what are you starting to think? What are you feeling when И you вот do когда вы так делаете, какие мысли у вас появляются в голове? Ой, God save me. this? God save me. Боже, спаси и пронеси мимо. Please help me. Помоги, Боже. Oh Lord, no. Господи, Господи, только не надо, не надо. Now, he was raised as a Christian when he was a kid. Дело в том, что он, когда он рос в христианской семье, он ходил в церковь. And people who are raised in a religious background may do this type of gesture. И вы знаете, те люди, которые выросли в религиозных семьях, даже когда они уже взрослые, они вот это вот молитвенные вот эти движения делают. You remember when you were a kid, Вот вспомните, когда вы были детьми, if you were being too noisy when you had visitors to your home, если вы очень шумели, а в это время к вам пришли гости, your mother or father might do this.
Ваш папа или мама делали вам вот так. You remember this? Вы помните этот жест? Well, if this was in your childhood, Это было во время вашего детства. you're probably still doing it now. И, может быть, вы и сейчас вот так вот делаете. So you're talking with somebody, Итак, вы говорите с and кем-то, they're telling you their opinion, their ideas, и этот человек высказывает вам свое мнение, свои идеи, and you don't agree. а вы не согласны с этим. You'd like to say, no, I don't agree. И вам хочется сказать, не согласен я с But этим. you don't want to say anything because you don't want to be offensive. Но вы не хотите обидеть человека, вы не хотите ему так сказать. So when you listen to them, you listen like this. И вот когда вы слушаете этого человека, вы слушаете его вот в такой вот позе, вот так вот. Or if you're a man, А если вы мужчина, you're making yourself shut up. то есть фактически вы себе говорите, закрой рот, замолчи. So if you're making a presentation to someone where you want to convince them, И вот вы проводите презентацию, вы хотите кого-то в чем-то убедить. and suddenly they do this, И вдруг человек садится вот и занимает такую позицию. you've just said something that they would like to respond to, but they're holding back. Итак, это означает, что вы сейчас что-то сказали, они хотят вам на это ответить, но сдерживаются. So if you want to find out what it is, you say, well, I can see you've got a question. И если вы хотите узнать, что же ему не понравилось, вы говорите, ну, я вижу, у тебя есть You hold your вопрос. palm up, you nod your И head вот left. так вот рукой, I can вот, see вот you've так. got a question. Причем обязательно ладошкой кверху. Я вижу, у тебя есть Now вопрос. I'm overacting to make the point. Конечно, сейчас я немножечко переигрываю, но я это делаю специально. If you did this, they're going to think you're some sort of a crazy, right? Да, вы это вот выглядите немножечко ненормальным при этом, It probably looks more like this. но скорее, конечно, это выглядит вот так. So you're talking and talking and Вы talking. говорите, и говорите, и говорите. Yeah. I can see you've got a question. Ага, я вижу, у вас есть вопрос. You just slip it in there. И вы раз вот и вставили свои 5 копеек Now, сюда. people who are highly perceptive to other people, which is largely female-brained people, Итак, люди, которые очень хорошо воспринимают все знаки, конечно же, They're это likely- прежде всего женщины. they're likely to do that anyway without any awareness. Вы знаете, они сделают это все равно, даже не осознавая этого. Okay, so what makes this guy so nervous? Итак, так что же все-таки, или кто же все-таки может заставить этого парня вот прям молиться Богу? This is what значит? Cosmopolitan magazine wants to know. Вот именно это хотел узнать журнал «Космополитен». So we take the cameras back a bit and look И again. вот теперь мы немножечко отодвинем камеру и посмотрим на Дэвида Бекхэма. Okay, now there's some cheerleaders who are performing cheerleading in front of Вы his face. видите, что тут такие вот хорошенькие девочки, черлидеры, и вот они там себе, понимаешь ли. That might make a lot of guys nervous, right? И, вы понимаете, многие мужчины, поглядев на это, начинают нервничать. But there's more. Но тут еще не все. Here's the problem. Вот где проблема. His wife is sitting beside him. Дело в том, что рядом с Дэвидом сидит жена. Now she's watching his face И она внимательнейшим образом наблюдает за его лицом. to see where he's looking. Она хочет понять, а куда это Давидушка So смотрит? he does this. И он вот так вот ручки складывает. Now he's meditating, trying to pretend I see nothing. Он пытается сделать вид, да я вообще ничего не вижу. Now they all walk past him. И вот теперь все эти девочки проходят мимо него, He continues to meditate. а он продолжает медитировать. She's looking very, very concerned about what he's thinking. Бекки внимательнейшим образом на него глядит. He tries to make an appeal. Он хочет как-то ее все-таки успокоить. No, I wasn't thinking that. Не-не-не, я ни о чем таком не думал. Now, every man in this room knows exactly what that scene was about. Вы знаете, каждый присутствующий в этом зале мужчина сейчас you guys- точно совершенно понимает, о чем здесь идет речь. You guys have all been through this, right? Ребята, ну, вы, наверное, все были в такой позиции. Sitting at the traffic lights in your car, Итак, вы сидите на светофоре в своей your woman машине. sitting beside you, Рядом с вами сидит ваша жена. and here comes Miss Beautiful Blonde in a miniskirt walking past the И front вот of your в это car. время через перекресток идет эта шикарная блондинка в мини-юбке. And you've got to pretend you didn't see. Вы пытаетесь сделать вид, а я ее вообще не вижу. So look,
Barbara and I have a strategy with this. Вы знаете, у нас с Барбарой есть специальная стратегия для этого. She thinks I'm some sort of a pervert, I think. Она считает, что я немножко поехал на этой теме. If a woman's tall, blue-eyed, blonde, short dress, I'm a sucker. I admit it. I'm a sucker. Если я вижу высокую блондинку с голубыми глазками, все, я умер. I married a woman who looks like this, and that's what I go for. Понимаете, я женат, да, и у меня такая же жена, но ну что делать? Ну что делать? And whenever there's one of these women around, Barbara always sees her first. Вы знаете, когда в поле моего зрения появляется вот такая женщина, Барбара ее видит первой. And when we were a lot younger, we used to argue about this. Вы знаете, когда мы были помоложе, мы об этом ругались She'd много. accuse me of looking, and I would deny it was not true. Она меня всегда обвиняла, вот, ты опять глазел на эту блондинку. Я говорю, да не, боже мой, да никогда и вообще не видел. So now we have a strategy. А сейчас у нас есть своя стратегия. When one of these women walks past, Вот когда такая фемина And пролетает мимо, it happened again in our shopping centre in Australia 3 days ago. 3 дня тому назад вот такая ситуация у нас была в шоппинг-центре в Австралии. She says, "Hey, Alan, Она говорит, hey, Аллан, on the right, the blonde." так, смотри направо, там блондинка. She said, "How much do you give her out of 10? How many points do you give her out of 10?" Итак, вот если мы возьмем шкалу от 0 до 10, вы ей сколько баллов дадите? And I said, "The body's an 8." Я говорю, так, смотрю, говорю, ага, так, ну, вообще-то глазки хорошие, ну и тело так тоже. Ага. The head's not so great. Так, the what? The head. It's not so great. Ну, с головой, конечно, не сильно. So I give it a 7. Ну, в общем, 7. And we laugh about this. И мы смеемся, теперь мы уже над этим смеемся. Oh, funny. Now, here's a question. When you're presenting to somebody face to face, Итак, когда вы проводите презентацию кому-то, и вы лицом к лицу с кем-то, where are your hands when you're doing this? где вы держите свои руки в этот момент? And this is one of these things that most people have never considered. Вы знаете, это одна из тех вещей, о которых большинство людей вообще не думает. She's looking right between you. She was looking right at her nose, right between your legs. Она сейчас пытается рассмотреть, что у тебя под платьем. Боже мой, я бы никогда такое не подумала про Ангелу Меркель. Now, it's critical to understand where your hands are when you're trying to tell your story and be convincing. Итак, очень важно помнить, где находятся ваши руки для того, чтобы быть убедительным. Okay, I'll demonstrate. Я продемонстрирую вам. Let's assume I'm going to give you an instruction. Итак, давайте сейчас представим себе, что я собираюсь дать вам указания. And I'm going to ask you just to change seats in the audience. Да, ну вот, к примеру, я попрошу вас поменять места. I'll do the same thing 3 times, Я сделаю это 3 раза, одно и то же 3 раза. changing only what I do with the palms of my hands. И я буду вот действовать ладошками. Everything else I'll keep very still. Все остальное меняться не будет. Я буду стоять вот так. So the only variable will be the palms. Итак, вот единственное, что будет меняться, это положение моей ладони. Same words. Те же самые слова. Okay, you ready? Готовы? Okay, now here's what I'd like you to do. Итак, вот что я хочу, чтобы вы сделали. I'd like to invite the people who are sitting in this side of the room. Так, я хочу, чтобы люди, которые сидят вот с этой стороны, I'll ask you to come and sit here in a moment. я вас попрошу перейти и сесть туда. And the people here, you can change seats А and вот sit те, here. кто сидит там, пожалуйста, перейдите и сядьте вот туда. And the people in the back, if you can come and sit in the front Так, rows. те, кто сидит сзади, пожалуйста, сядьте впереди. And the people in the front rows, you can sit А anywhere те, you кто choose. сидит впереди, ну, сидите где хотите. Now, raise your hand if you feel okay about what I've asked you. Итак, те, кто почувствовал себя нормально, вот когда я просила это сделать, поднимите руки, пожалуйста, кто себя нормально почувствовал. Okay, so most of you are prepared to do what I want. Итак, это означает, что большинство из вас готовы делать все, You have, чего я захочу. you have no idea what it's about, but you're prepared to do what I'm asking. То есть это означает, что вы действительно готовы сделать то, о чем я вас прошу. Because right now you're thinking, well, Alan is not threatening me. Потому что сейчас вы думаете так, ну, в общем-то, Аллан не представляет для меня He's никакой not угрозы. intimidating me. Он меня никак не смущает. Could be fun. Может быть, в результате того, что я пересяду, еще и удовольствие получу. I don't think he'll embarrass me.
Он меня, никак не смущает ничего. So most of you are prepared to change seats. И поэтому большинство из вас готовы поменять места. Now I'm going to ask you the same thing a second time, changing my hands. Теперь я поменяю положение рук и попрошу вас о том же самом. Okay, now here's what we're going to do. Итак, вот что мы будем I'm делать. going to invite the people who are sitting in these seats here. Итак, вот тех людей, которые сидят I'll вот на get you to этих come and sit over местах, here, please. я хочу попросить вас пойти And и the сесть people вот here там. can sit А те, here. кто сидит там, пожалуйста, перейдите и In the сядьте back, там. if you can come forward, Те, sit кто here. сидит сзади, пожалуйста, вот придите, сядьте впереди. And the people in the front, А вот вы, вот впереди сидящие, you can sit anywhere you choose. сидите где хотите. Now give me a word to describe what you're feeling Вот about my request. сейчас, каковы ваши ощущения? A word. It's an order. That's what? It's an order. And That's in the who felt like I was giving you an order? Да, кто себя ощущает так, что так, сейчас командуют, приказ дают? See, I didn't say anything differently. I just changed from Вы this to знаете, this. я ведь, собственно говоря, ни одного слова не поменял. Я сказал то же самое. Я только поменял положение рук. That's the only change I made was this. Да, видите, вот я тогда руки держал так, а теперь вот так. When I had my palms up, you all do what I want. Вот когда я вот так держал руки, вы были готовы сделать все, что я хочу. Now turn my palms down and you say, wait a minute, this guy's giving me an order. А когда я вот так стал вам говорить то же самое, но руки держал так, вы сказали себе, так, секундочку. Maybe I'll- Кажется, этот парень мной тут командовать начал. Maybe I'll think about it. И что он себе вообще думает? Maybe I don't want to change seats. А может, я вообще не хочу меняться In other местами? words, now you're fighting me. То есть сейчас вы начинаете со мной бороться. Now, palm up is a submission signal. Дело в том, что когда вы держите руки вот так ладонями вверх, это, знаете, это знак подчинения, смирения. All primates do it, including other monkeys and apes. Дело в том, что, вы знаете, все приматы, вот обезьяны, вот эти гориллы, да, они вот так вот лапы свои держат. What do you think what message does it send? И вот когда они так лапы держат, то какое послание они своим сородичам посылают? Yeah, nothing. I'm not holding it. I'm not Дело hiding в том, что anything. у меня в лапе ничего нет, видите? Nothing here, nothing here. Здесь ничего, там ничего. So if chimpanzees don't want to fight, they do that. И когда шимпанзе не хотят драться, они вот так делают. You can see they're not hiding anything. Да, то есть и вы видите, все, шимпанзе нигде ничего не прячет. So if you're trying to convince somebody that you're being completely honest, И вот если вы хотите убедить кого-то, что вы совершенно честны по отношению к you нему, might do the same thing. вы можете делать так же самое. Okay, I'll tell you the truth. Ну, я скажу тебе правду. You've asked me my opinion. Here's what I think. Ты хочешь знать мое мнение? Вот что я думаю. And you get a feeling you can trust me И тогда у вас появляется чувство, что вы можете because мне my доверять. body language agrees with what I'm saying. Потому что вот мой язык тела, он подтверждает то, что я говорю. What if I'm not going to tell you the truth? А что, если я не собираюсь сказать вам правду? Maybe you don't like the truth. Может быть, вам не нравится эта правда? Most people don't like the truth. Did you know this? Вы вообще заметили, что большинство людей не любит правду? Most people do not want to hear the truth. Большинство людей не хотят слышать правду. They want confirmation continually that what they believe is the truth. Они хотят постоянного подтверждения того, что то, во что они верят, и есть правда. So watch me. I'm going to convince you a second time now. А теперь я сейчас второй раз буду вас убеждать. First time I said, look, all right, you've asked me what I think about your hairstyle and your makeup. Итак, вы меня спросили, ну, что ты думаешь о моей причесочке, о моем мейкапе? The truth is, I don't like it. Ну, если честно, мне не нравится. What if I did this? А что, если я сделаю так? You've asked me my opinion of your hairstyle and your suit. Итак, ты спросил меня мнение о прическе и о костюмчике, And I'm happy to give you my opinion. и я рад сказать тебе свое I мнение. think it's very, very good. Я считаю, что замечательно, ну просто класс, все. I love your short dress. Да, мне очень нравится твое коротенькое платьице. The body will emotionally act out what you're feeling. Дело в том, что ваше тело в это время будет выражать ваши эмоции. Оно будет показывать, что вы действительно думаете. For 12 years, I had a TV series with BBC Science in England.
For 12 years, I did TV for BBC Science in England. Дело в том, что я несколько лет проводил на телевидении Британии вот как раз передачу о вот этих всех знаках и жестах. And what they wanted to do was take interesting things about human behaviour and make it entertaining. Они хотели взять какие-то интересные вот такие вот моменты человеческого поведения и сделать их развлекательными, чтобы это было весело. For one experiment, I hired 6 young women with really big boobs. Итак, выбрали 6 молодых женщин, у которых такая была, знаете, мощная грудь. We got them to push up bras so there's big cleavage hanging out the front. Итак, мы их попросили одеть бюстгальтеры, такие, знаете, пушапы, вот, чтобы вся грудь была, опа, вот сюда вся. And we got them to mix amongst an English football team. И мы их попросили, значит, вот члены футбольной команды, а вы так ходите невинно между ними, так ходите, бродите. We wanted to see how the men would physically, with body language, behave when they were confronted with this. Мы хотели увидеть, как вот эти несчастные игроки футбольной команды So when these guys, физически будут реагировать на вот этих дам. when these guys are all talking with other men, И вот когда они беседовали, вот, they were doing these type of gestures. и вот когда они говорили с мужчинами, то жесты были вот такие. When the women with the big boobs arrived, И вот когда появлялись вот эти дамы с этими вот такими сиськами, the guys здоровыми, talked to the women like this. то эти же самые футболисты начинали с этими женщинами говорить, вот делая такие жесты. То с мужчинами, это с женщинами. So how did the meeting yesterday? Oh, let's try the third way. I'm going to try the third way. Так, еще третье. So the first way was like this, palm up, and you were Итак, я cooperating. просил вас пересесть, да, вот так вот ручки были наверх, потом вот так. When I talked like this, you began to resist. И когда я вот так вас просил, вы начали сопротивляться. Let's try technique number 3. А теперь номер 3. Now, I'm going to ask the people in these seats here. Я попрошу вот этих людей, которые сидят I'll вот get с you этой to sit here, стороны. please. Вот я попрошу вас The пересесть people туда. here, I'll get you to А change вот те, кто seats. сидит там, вот туда And the пересели. people in the back, if you can come down to the А вот front, те, sit кто here. сзади, вот сюда перейдите, вот и сядьте вот And тут. the people in the front, you can sit anywhere. А вот эти вот здесь вот, которые сидят, вот где хотите, там и сидите. Give me a word to describe what you're feeling А about вот this request. теперь ваши ощущения. He's doing this. Well, that's a word, isn't it? That's a word. Это, кстати, That's a word, слово. yeah. This is what you feel. You're thinking, no, I don't want to do it. Сейчас вы именно это ощущаете и думаете, нефиг, не буду я это делать. Next time you're presenting face-to-face with one person or a group, Поэтому в следующий раз, когда вы будете делать презентацию перед одним человеком или перед группой, look at your hands, see where they are, what they're doing. пожалуйста, обращайте внимание на свои руки, смотрите, что они у вас делают, как они себя ведут. When you talk with your palm in upward position, people are happy to listen to you because they do not feel intimidated. Когда вы говорите с людьми, и ваши ладони вот так вот наверху, то вы знаете, люди чувствуют себя с вами спокойно, вы их никак не смущаете. In fact, when you talk like this with people, И когда вы вот так разговариваете, you can tell them to go to hell in such a way they begin looking forward to the trip. вы можете им даже сказать, а идите-ка вы в ад, но вы это скажете так, что они начнут с радостью искать, так, ад где, куда бежать? Because you're non-intimidating. Потому что вот сейчас вы их не пугаете. You say the same thing while you're talking like this, now they want to argue with you. А вот если вы то же самое говорите и ладони вниз, вы знаете, они просто вот инстинктивно, им хочется уже с вами поспорить. And when the finger appears, that becomes a fighting situation. Да, а вот когда вы еще и пальчиком начинаете тыкать, все, ну тогда уже ждите и в морду могут дать. And what we found with people who present to audiences, И вот что мы обнаружили в отношении людей, которые проводят презентации перед аудиториями, speakers who present mainly with the palm in an upward position, что всегда вот эти вот спикеры, они вот так проводят презентацию, всегда ладонь вверх. their audience has up to 40% more retention of what the speaker И said than when в they had the palm этом down. случае аудитория на 40% больше информации запоминает, чем если спикер вот так держит руку.
Finger pointers, people remember the least amount of what that speaker said. Если же этот спикер вот так вот тычет все время пальцами, то аудитория запоминает минимум информации. And gave the lowest opinion of the speaker as a person. И в этом случае аудитория об этом спикере очень негативное впечатление So составляет. yesterday, Angela Merkel and Francois Hollande came to convince Mr. Putin. Итак, вчера Ангела Меркель и господин Алланд прилетели в Москву для того, чтобы попытаться убедить господина Путина. Not a good approach, I would have said. Вы знаете, подход, конечно, неверен. Not a good meeting. Явно встреча прошла не на высоком дружественном уровне. They agreed to meet on the phone next weekend to discuss more. Но они согласились, что в конце недели они по телефону поговорят и еще пообсуждают. I think that's Mr. Putin's version of doing this. Я считаю, что это просто версия господина Путина, ну вот показать этот знак господам Алланду и Меркель. Why is it that most men in the world Итак, почему большинство мужчин в prefer мире the toilet roll in this position? предпочитают, чтобы туалетная бумага висела вот в такой позиции? Yet 78% of women in the world prefer it in this position. А 78% женщин вот туалетную бумагу повесят вот так. It doesn't matter what country it is, it's the same statistics. Вы знаете, это все независимо даже от страны. Статистика везде одинаковая. About 3 or 4 men prefer this, 3 or 4 women prefer that. Итак, 3 из 4 мужчин предпочитают туалетную бумагу, чтобы она вот так висела, а 3 из 4 женщин предпочитают вот так. You've never thought about this, have you? Вы, наверное, никогда об этом не думали, да? Women say, this is neater. Женщины говорят, ну так же аккуратнее. Men say, this is practical. А мужчины говорят, а вот так удобнее. He can get at it. Так вот, раз, отодрал и все. See, some things you don't need to be an expert to understand what they mean. Вы знаете, некоторые люди просто специалисты вот по тому, вот, как донести свое мнение. I don't even need to explain these slides. Вот здесь даже объяснять ничего не нужно. We're going to talk now about the differences between how you might present your ideas to a man as opposed to presenting to a woman. Сейчас мы с вами поговорим о том, чем отличается презентация мужчине от презентации женщине. And this is a subject of 3 big #1 best-selling books that Barbara and I wrote about male and female brains. И об этом говорится в одной из наших бестселлеров, который мы с Барбарой написали, где мы описываем работу мужского мозга и женского. This is a new type of technology. Здесь использован уже новый тип технологий. It's a brain scan of men who are asked to think about certain things. Итак, здесь делали компьютерную томограмму мозга мужчины. Его попросили там об определенных вещах думать. And it's very different to an MRI scan. И вот здесь вот 3 различных потом снимка вот, томограммы. I was the first to take MRI scans and show how they apply in a business presentation И application. я вот взял вот эту томограмму для того, чтобы показать, какое отношение это имеет к бизнес-презентации. Now, MRI scans show what part of your brain is activated when you're doing certain things. Дело в том, что МРТ показывает, какие именно отделы, разделы мозга активируются, когда вы делаете определенные виды деятельности. When I first presented these scans in 1990 in our first book on men and women, Впервые вот такую вот томограмму МРТ я разместил в своей книге в 90-м году, когда я писал о мозге мужчины и женщины. so that's the year that MRI scans became known about on a large scale in the world. В то время как раз МРТ уже во многих странах появилась. We could look at someone's brain and see what was happening when they were thinking things. Дело в том, что можно смотреть вот на МРТ и видеть, что же человек в этот момент думает, почему, какой отдел мозга But they активирован. were using that technology in a medical sense to look at diagnosing a person's condition.
Дело в том, что в медицине МРТ используется для того, чтобы посмотреть состояние человека и его состояние его здоровья и что происходит с мозгом. So I took this technology and said, well, what does a person's brain look like when you ask an open question instead of a closed question? Is there a difference how the brain works? И я использовал МРТ для того, чтобы посмотреть, как работает мозг, когда вы задаете человеку открытый вопрос и когда вы задаете ему закрытый вопрос. То есть специальный или общий. And importantly, these scans showed very convincingly that men and women were different. И вы знаете, вот как раз эти томограммы показывают, что мужчины и женщины, их мозг устроен очень по-разному. And the world was stunned. И вы знаете, весь мир страшно удивился. Men and women are different? Что, разве женщины отличаются от мужчин? Raise your hand if you, from your experience, think men and women are not the same, they're different. Пожалуйста, те, кто считает, что мужчины и женщины – это существа разной породы, поднимите, пожалуйста, руки. Okay, everybody knows this. Вот, все это знают здесь. But in 1990 in Western countries and in Western Europe, Но вы знаете, в 90-х в Западной Европе и вообще в западных странах it was very popular to say and to think that men and women thought exactly the same way about everything. было, вы знаете, очень модно считать, что мужчины и женщины думают совершенно одинаково. And it's still very popular in many places to think this. И вы знаете, до сих пор во многих местах на Западе вот так все и считают. And as you know, overall, it's not true. Но вы знаете сами, что это неправда, это не We так. think differently. Мы мыслим по-разному. Not better, not worse, differently. Я не говорю, что кто-то мыслит лучше, кто-то хуже. Нет, просто мы мыслим по-разному. Now this means if you're a man making a presentation to convince women, И когда мужчина проводит презентацию и пытается в чем-то убедить женщин, которые там you присутствуют, do it very differently than if you're a woman presenting to a group of men. то ему нужно вести себя совершенно не так, как будет вести себя женщина, если она будет делать презентацию группе мужчин. So that first book we wrote, which was called Why Men Don't Listen, Women Can't Read Maps. И эта книга называлась «Почему мужчины не слушают радио, а женщины не умеют читать I карты». know a lot of you have read that, and I signed some of those books today. Я не знаю, читали вы или нет, но мне кажется, что я поподписывал некоторые из It них. dealt with the strategy of how do you convince, persuade the opposite sex to say yes. И там говорилось в этой книге о том, как можно убедить человека противоположного пола в чем угодно, чтобы он сказал вам «да». And we used brain scans to show how things in the brain behave differently in the same situation for men and women. И мы использовали вот как раз томограммы МРТ для того, чтобы показать, как по-разному работал мозг мужчины и женщины в разных ситуациях. Now this technology here does exactly the same thing but in a different way. Итак, технология, которая использована на этих снимках, делает то же самое, но по-другому. When you think about something, Когда вы о чем-то думаете, that thought bounces around to different parts of the brain. дело в том, что эта мысль, она у вас, вот знаете, по мозгу вот так вот движется, в разные отделы передвигается. And what was discovered 2 years ago, И вот 2 года тому назад было обнаружено, that it leaves what is like a vapor trail, like a water trail of where the thought went. дело в том, что было выяснено, что вот когда мысль движется, то, знаете, остается вот как русло, которое остается после того, как протекла вода. And that's what this is showing here. И вот это и как раз и показано на этом снимке. The guy starts his thought here, for example. Итак, мужчина начинает вот, например, вот здесь свою мысль, It goes there, there, затем он there, туда, there, туда, there, туда, there, туда, there, туда, there, туда, there. туда. Now these are male brains you're looking at here. Итак, сейчас вы видите на вот скан как раз мужского мозга. Now I didn't say man or woman, male brains. Это вот именно male Brains, yeah. Да, то есть, Not men, male. да, ну мужской по-русски получается man это. Because 1 in 5 women has a brain that functions more like this. Дело в том, что у 1 из 5 женщин мозг вот таким образом тоже работает. So around 3 in 5 women have female bodies and female brain systems. У 3 из 4 женщин женское тело и женский мозг. You look like a woman, you think like a woman. Вы выглядите женщиной и мыслите вы тоже как женщина. But 1 in 5 has a male operating system.
Но дело в том, что у одной женщины из 5 есть вот эта операционная система мозговая мужская. You look like a woman, but you think like a man. Вы выглядите женщиной, но думаете вы при этом как мужчина. Good value in business, Это прекрасное качество в бизнесе, because men know what you're talking about. потому что мужчинам сразу становится все понятно. Men don't say, well, what do you mean? И мужчине не надо говорить так: послушай, get ты it. вообще о чем? Am I a mind reader? Men don't say these things to male-brained women. Да, дело в том, что если перед вами вот женщина с таким мужским разумом, да, то ей не будут мужчины это говорить. Ты о чем? So about 1 in 5 women, your brains operate more like this. Итак, 1 из 5 женщин, вот ваш мозг вот таким образом работает. 3 out of 5, you have a female brain, У 3 из 5 женский мозг, and 1 in 5 is somewhere in between those two. а у 1 из 5, да, оставшихся, вот у нее такой промежуточный мозг. Now, here's a brain scan of 300 female brain people. А вот сейчас вы увидите скан мозгов 300 женщин. Thinking the same thoughts. Эти женщины думали ту же самую мысль. Now, this is very significant and very dramatic. Вы знаете, вот эта разница, она имеет огромное значение. And it confirms what we wrote about with MRI scans. И вот это как раз подтверждает и те МРТ-сканы, о которых мы говорили раньше. You see, with male brain people, Вы видите, вот, что если вот здесь вот мужской тип мозга, there's not much crossover between left and right. вы видите, что здесь вот на этой картинке нет много связей между левым и правым полушарием. He's using one side or the other. Используется либо одно полушарие, либо другое. But women are using both brains to do the same task. Что же происходит в женском мозгу? Вот здесь используются оба полушария для выполнения того же самого задания. This is a very dramatic example, isn't it? Вы знаете, это очень важный пример. So now we develop strategies for presentation from this. И теперь можно создавать стратегии, как же проводить презентации. So, male brain people, Итак, люди, у которых мужской тип мозга, not men, male brain people. то есть я сейчас говорю не обязательно о мужчинах, просто мужской тип мозга. But about 1 in 5 women thinks more like men than women. Да, потому что 1 из 5 женщин мыслит скорее как мужчина, а не как For женщина. men, it's about the same statistics. Что же касается мужчин, то там статистика такая же. About 3 out of 5 men look like a man and think like a man. То есть 3 из 5 мужчин, они выглядят мужчинами и мыслят как They мужчины. have a male operating system. И у них вот операционная система мужского мозга. But 1 in 5 men looks like a man but thinks more like a woman. 1 из 5 мужчин выглядит мужчиной, но мыслит он скорее как женщина. It doesn't mean he's gay. Это не означает, что он гей, There's a bigger chance this is true. но правда большой шанс, что это все-таки так. But he's probably the sort of guy who he's not interested in football and sports, for example. Просто First может sign. быть, вы знаете, совершенно нормальный мужик, но, например, вот спорт, футбол его не интересует. He doesn't really know what's going on in politics because he's not interested in power. Возможно, его не интересует политика, он не знает, что там в той политике происходит. But he makes lots of friends very quickly, and people love this guy. Но дело в том, что такие мужчины, они очень быстро заводят друзей, и такие мужчины очень нравятся. Women love this guy И женщины обожают таких because he мужиков, talks. потому что он же разговаривает. But when he drove his car to this venue to come to this conference today, Но вот когда такой мужчина ведет машину для того, чтобы приехать вот на этот семинар, he got lost. он lost. потеряется в дороге, все, заблудится. That's why he's late. That's why he came late. И вот поэтому этот мужчина опоздал. Кто-то у нас опоздавший мужчина? And he hates these car parks where you've got to drive around all these sharp corners and poles. Вы знаете, такой мужчина, он любит, чтобы все так вот было вот так вот, объезжать вот так вот все четко, вот так вот, вот так. Now, when it comes to male-brained women, Что же касается вот мозга мужского типа у женщин, they're pretty easy to spot too. то здесь это тоже очень легко определить. They talk in short sentences. Такие женщины говорят краткими фразами, They get straight to the point. потому что они сразу переходят к теме. You don't have to guess.
И не нужно ничего догадываться. She's telling you exactly what she thinks about how you should do it. Она тебе четко говорит, что она хочет и что она думает. Female brain women do not like this woman. Дело в том, что женщины, у которых женский тип мозгов, они не любят таких женщин. Because she's not playing the game. Потому что она не играет по женским правилам. But men love her because Но вот зато мужчины they understand what she любят means. таких женщин, потому что им легко с ней. Они понимают, что она хочет. They're less likely to ask her on a date than the female brain woman. They're less likely to ask the male brain woman out on a date. Вы знаете, конечно, на свидание они такую женщину, может быть, не так часто пригласят, как женщину, у которой чисто женский мозг. Because he doesn't want any competition. Потому что, понимаете, никакого соревнования с собой мужчина никогда не хочет. But the way it works with men and women Но вот как это работает у мужчин и женщин? is a female brain is attracted to a male brain. Дело в том, что мозг женского типа его влечет к мозгу мужского типа. And a male brain is attracted to a female brain. А вот мозг мужского типа привлекается к мозгу женского типа. It doesn't matter what body it sits in. И тут не имеет значения к этому мозгу, какое тело придано, чье, мужское или женское. So the woman who thinks like a man, Итак, если у нас женщина, которая мыслит как мужчина, she can reverse park her car. она может даже припарковать машину задом, She can reverse park your car. и она и вашу машину также сама хрясь и припаркует. She's married to the guy with the female brain. И она обязательно замужем за мужчиной, у которого женский тип And this is разума. 1 in 5 couples. You will see this happen. И вы знаете, это одна из 5 супружеских пар. И вы часто можете такое увидеть. Who's seen this? Кто такие пары видел? Well, when you get a male brain and a male body person, Когда же вы встречаетесь с человеком, у которого тело мужчины и мозг мужского типа, you get what's called gay men. то тогда вы получаете то, что называется, вот, ну, мы называем это мачо, The мужчина. brain is still attracted to male brains, and that's how this happens. To male brains. Дело в том, что все-таки мы видим, что иногда его мозг привлекается к мозгу мужского типа. Now, we're going to develop strategies for speaking and presenting your ideas now. Итак, сейчас мы с вами поговорим о стратегии, как же все-таки вести себя на презентации, что говорить, как вести I себя. want you to imagine that male brain people that you know Итак, представьте себе тех людей, которых вы знаете, у которых мужской тип разума, ума. their brain is made up like a hotel with hotel rooms in it. Вы знаете, мозг такого человека, он, знаете, это как бы вот гостиница, в которой куча комнат. Every room has one thing in it, just one thing. И в каждой комнате всего одна вещь. And only one door is permitted to be open at any time. И в любой момент времени в эту комнату можно открыть только одну дверь. You can't have 3 or 4 doors open, it stresses the system. Невозможно сразу открыть 3 или 4 двери, потому что тогда сбой системы происходит. So, ladies, I want you to think about most men that you know. И теперь, женщины, я попрошу вас сейчас Well, most males, including your kids, your husbands, your fathers, вспомнить тех uncles. мужчин, которых вы знаете. Может быть, это ваши мужья, ваши папы, ваши сыновья, ваши братья. Most of these guys have a brain that usually looks like this. У большинства этих мужчин вот такой мозг мужского типа. Most female brain people you know have a brain that operates like this. А большинство людей, вот, у которых женский тип ума, то вот он так у них мозг выглядит. So female brain is set up for what we call multitasking. Дело в том, что женский тип ума приспособлен для многоцелевого назначения. In other words, the average woman can usually do between 2 and 4 simultaneous, unrelated Это tasks. означает, что среднестатическая женщина одновременно может совершенно успешно и спокойно делать от 2 до 4 вещей. Ladies, is this true? Дамы, это правда? Yeah. You can be cooking a meal Можно готовить что-то, and watching TV в это же время смотреть телевизор, and talking on the phone. еще и по телефону говорить. Now, for most men, this is impossible. Для большинства мужчин вот такое безобразие совершенно невозможно. If a guy's at home and the TV's going and the kids are talking,
Если мужчина дома, в это время работает телевизор и говорят дети, and the telephone rings, и еще и звонит телефон к тому же, what does he say? то что говорит этот самый мужчина? Okay, quiet, you children. Так, дети, а ну успокойтесь. Turn that TV off. Так, выключи телевизор. Hello. Алло. In other words, male brain is what we call monotracking. Дело в том, что, понимаете, мозг мужского типа – это мозг только вот одноцелевой, у него только одна задача. That means most men do one thing at a time. Это означает, что большинство мужчин способны делать только одну вещь в данный момент времени. Just one thing. Только одну вещь. We do it very, very well. Но зато делаем мы ее очень, But очень more than one хорошо. thing, it becomes a problem. Ежели надо делать одновременно более одной вещи, начинаются проблемы. For example, a man is driving his car К примеру, мужчина сидит за рулем. and he becomes not lost, he's finding a new way. Да, он не заблудился, нет, но он пытается найти другую дорогу. So he pulls to the side of the road and produces a map or a GPS Итак, он припарковался, он достает карту или же GPS включает, because he wants to find out which way to go. потому что он хочет определиться, какой дорогой он теперь поедет. What does he do with the radio? Так, что он сейчас делает с радио? Turns Turns it it off. Выключает. You've seen this, right? Правда, мужчины? Think about this. А, What is that? this one doesn't turn off. He's a big girl. Тогда вы большая девочка. I'll come back and explain this in a minute. Я сейчас к этому вернусь. But most men will turn the radio off. Но большинство мужчин немедленно выключит радио. Ladies, raise your hand if you've seen this happen. Дамы, которые это видели, поднимите руку, пожалуйста. Have you ever stopped to think about this? И если вы сейчас об этом задумаетесь, The guy's turning a radio off, that's hearing, он выключает радио, а радио это что? Это же слух, да? to read a map, which is navigation. А при этом он хочет прочитать карту, то есть навигация. If you could do these scans, you could see what's happening. Если вы сейчас вот смотрите на вот эти вот сканы, вы понимаете, что происходит. For most men, their brain cannot deal with both things. Для большинства мужчин невозможно одновременно делать две вещи вот эти. He either navigates or listens. Он либо ведет машину, либо он слушает. Men cannot make love and answer questions at the same Вы time. понимаете, дамы, мужчины не могут заниматься с вами любовью и одновременно отвечать на ваши вопросы. Barbara and I wrote a bestseller on sex, love and relationships. Дело в том, что Барбара написала замечательный просто бестселлер на тему взаимоотношений, секса и любви. And one of the interesting things that jumped out for me in this as a man И вы знаете, вот как для мужчины, вот в этой книге меня поразила одна вещь. and all men here understand this. И вот сейчас все мужчины поймут, о чем я. During lovemaking, women talk, Вы представляете, во время секса женщины разговаривают. asking questions and talking. Они вопросы задают, разговаривают. And for men, we think it's a real conversation. Мужчины, мы-то думаем, опа, да тут же разговор начался. We're trying to think of a good answer. И мы начинаем изобретать хороший ответ. No talking, please. Пожалуйста, не надо в это время с нами разговаривать. So strategy number one when presenting to a male brain person. Итак, если вы делаете презентацию человеку, у которого мужской тип ума, Give him one thing at a time. пожалуйста, давайте ему одну тему в данный момент времени, один вопрос. Give one piece of information and stop. Дали кусочек информации и закрыли рот. Put gaps, pauses between the points. Пожалуйста, между разными пунктами вы паузу делайте. Because when women talk, Потому что когда женщина разговаривает, they can talk about several things in the one conversation. женщина способна сразу о нескольких вещах говорить в одном разговоре. It's all joined together. И все это связано, и все это, понимаете, вместе. And other women know where the joins are. Дело в том, что другие женщины, которые слушают, они видят, ага, так, тут, значит, закончилось, тут соединение, тут пошло второе, тут третье. For men, this is a big mystery. Для мужчин это большая тайна. She begins talking about the first point,
Итак, она начинает говорить о чем-то первом. Then halfway through the sentence, Теперь посреди фразы she brings in something else. она хрясь и начинает говорить о чем-то другом. Now, any woman listening realizes this will happen. Любая женщина понимает, что произошло, что сейчас произошло переключение. She heard a little intonation of voice which says, subject Она number 2. услышала вот эту вот тончайшую смену интонации. Ага, началась тема номер 2. So now the women are talking about something else. Итак, сейчас эта женщина говорит уже о чем-то другом. You guys think it's still the first thing she started. А вы, мужчины, сидите и в это время думаете, что она все еще говорит об этом первом. And you don't know what the hell this is about anymore. И вы думаете, Господи, да о чем же она говорит, а? Then she brings in a third subject. А затем женщина спокойненько, элегантно переключается на третью тему. And at the end, women know what happened on 3 things. И женщины понимают, так, все, третья тема пошла. And you guys have no idea what this woman is talking about. А мужчина сидит и представления не имеет, о чем она вообще разговаривает сейчас. Gentlemen, raise your hand if you understand what I'm talking about here. Мужчины, поднимите, пожалуйста, руку, те, кто понимает, о чем я сейчас вообще говорю. Only the brave ones. Вы поняли, только самые смелые подняли руки. Это самое мужественное. Strategy number 1, give men one thing at a time. Итак, женщины, значит, когда вы говорите с мужчинами, пожалуйста, вот по одной теме в данный момент времени. Дали и дайте переварить. Strategy number 2. Вторая стратегия. These scans show Эти сканы показывают, when a man is speaking, что когда мужчина говорит, and speaking is normally done in the left side of the brain for most male brain people. а дело в том, что в мозге мужского сорта получается, что всегда речь в левом полушарии When he's располагается. speaking, Когда он говорит, his hearing is switched off. его слух в этот момент выключен. When a woman's speaking, Когда говорит женщина, hearing is switched on. включен слух. In other words, most women can speak and listen at the same time. То есть это означает, что женщина может и говорить, и слушать одновременно. Ladies, is this true? Дамы, это правда? Yeah. And this can happen in one sentence, can't it? И причем, понимаете, в одном предложении все это может происходить замечательно. Which for men, that gives men brain damage, it's too much. Дело в том, что вы знаете, если это вот мужчина при этом присутствует, ну это, понимаете, вы ему мозг просто можете вынести. So Ну, what these scans show, ladies, Итак, что же показывают нам эти сканы? is that male brain people, Что люди, у которых мужской тип мозга, we'll call them men for this exercise, да, мы говорим вот, ну, they мужчина either или мужской speak тип, or they listen. могут вот в один период времени или говорить, или слушать. See all these men sitting around you in their suits and ties, looking very intelligent? Вот здесь вот я вижу, сидят мужчины, они в костюмчиках, они в галстучках, выглядят такими умными. Most of them can either speak or listen. Но тем не менее, дорогие мужчины, вы все-таки в конкретный момент времени They don't do способны либо слушать, либо говорить. Одновременно вы и то, и другое делать не способны. They don't do both. И, ну, не можете вы это делать, мужчины. And then this is why when men talk with other men, Вот поэтому, когда разговаривают мужчина с мужчиной, they take turns. они говорят по очереди. They're not all talking together. Они никогда не говорят все сразу. Okay, I'm going to ask you a question. Я сейчас задам вам вопрос. How do women talk with other women? А как между собой разговаривают женщины? Yeah. You think like a man, don't worry. I'm sure you've got a set of Ты balls все down there. равно думаешь, как мужчина, он мне говорит, поэтому не переживай. Women all talk at the same time. Why? Итак, почему женщины говорят всегда одновременно? Во, посмотрите на скан, все понятно. Because they can. Потому что они способны это делать. Слушать и говорить. They can talk, not only can they talk on several things at the same time, Так что женщины не только могут одновременно говорить сразу на несколько тем, they can do it in a group with other women. они могут это делать в группе с другими женщинами. And everybody knows what every other woman said. И каждая женщина понимает, что каждая из них говорит, о чем, зачем и вообще все. And what they were wearing. И при этом еще и понимает, что каждая, во что каждая одета. Еще успевает заметить.
So, strategy number 2. Итак, стратегия номер 2. When presenting to male-brained people, Когда вы делаете презентацию людям, у которых мужской тип ума, the first one is give him one thing at a time. итак, первое правило – по одной теме в данный момент времени. По одной только. Сказали – закрылись. Сказали – закрылись. And if you're presenting to an audience of men and women, it's better to use a male approach of one thing at a time. Вы знаете, когда в аудитории и мужчины, и женщины, все-таки используйте вот этот подход, который должен быть для мужчин. Strategy number 2. Вторая стратегия. If a man's talking, having his turn, Итак, мужчины, когда разговаривают между собой, они говорят по очереди. what's a good strategy for you if you're a woman? Если же вы женщина, какую стратегию вам использовать? Shut up. Закройте рот. Don't talk. Не разговаривайте. Here's what happens. Вот что происходит. Here's a man and a woman, Итак, вот мужчина, вот женщина. and he's talking with her, having his turn. Он говорит, вот его очередь. And she wants to make him feel good about her. А она хочет ему понравиться. Because you know, if he likes you, he might say yes. Потому что она понимает, что если она ему понравится, мужчина скажет «да». Well, if you're a woman and you want to make someone feel good, what do? Если вы женщина, и если вы хотите, чтобы человек, с которым вы общаетесь, себя хорошо почувствовал, что вы делаете? Talk with them. Вы начинаете с ним She разговаривать. starts. She multitracks. И она начинает разговаривать одновременно с ним. And he stops. Он останавливается He thinks, you just cut me off. и думает так, а что-то она врезалась в мою речь. Now he's getting angry Сейчас он начинает злиться. because you will not let him have his turn. Потому что, понимаете, она же нарушила правила. Она по очереди не хочет говорить. Now, you guys have a reverse scenario. Так, теперь, мужчины, у вас сценарий другой. You want to make women feel good when you're presenting. Если вы проводите презентацию, и если вы хотите, чтобы присутствующие женщины хорошо себя на ней You чувствовали, must talk. вы должны разговаривать. You've got to confirm that you are still alive. Вы должны подтвердить присутствующим женщинам, ребята, я еще жив, я жив. So you hear on the telephone, a woman rings a man on the telephone. Итак, a woman. Yeah, she rings a man. Итак, женщина звонит по телефону. And she's talking and talking and talking. И она говорит, и говорит, и говорит, и говорит, и говорит. If she was talking to another woman, the other woman would talk back. Если же она говорит с женщиной, то другая женщина в это же самое время But when she's talking to a man on the phone, there's nothing. Если же она вот это ля-ля-ля-ля-ля-ля по телефону, а с той стороны мужчина, он, бедняга, молчит и ждет. So she's constantly asking, are you still there? И она постоянно спрашивает, ты еще тут? Gentlemen, you must talk. Мужчины, вы просто обязаны разговаривать. My son said to me, how do we impress girls, Dad? Однажды сын меня спросил, пап, слушай, Number как one. произвести впечатление на женщин, на девочек? Number one, you've got to talk. Talk. Так, сынок, первое правило – говори. I said, what about? А о чем говорить-то? Doesn't matter. Да Talk. это не важно о чем, главное – говори. The average man will speak 8 to 10,000 words in a day before he's Итак, exhausted. среднестатический мужчина на протяжении одного дня произносит от 8 тысяч до 10 тысяч слов. The average woman can speak 20 to 24,000 words a day before she's exhausted. Среднестатическая женщина на протяжении одного дня говорит от 20 тысяч до 24 тысяч слов. And you notice this when you sit down for your evening meal at home. И вот представляем себе вечером, вы садитесь с мужем за ужином. Because he's finished his 10,000. Он уже за день выговорил свои 10 тысяч слов. There's nothing more to say. О чем еще говорить, думает муж. Now, if she's been home all day with small children, А жена весь день была дома, у нее маленькие дети. maybe she hasn't spoken 5,000 words the whole day. И, может быть, за целый день она, бедняжка, не выговорила ей 5000 слов. So here he comes home from work. И вот он приходит домой с работы. And she says, how was your day? Она говорит, ну как? Как был день? What does he say? Он что отвечает? Good. Хорошо. 10,001. Это уже 10 001 слово.
Did you fix that problem that was bothering you at work? Ну как, ты решил ту проблему, которая у тебя была на работе? Да. Перевода не требуется. 10,002. 10 тысяч 2 слова. Ladies, raise your hand if you identify with what I'm talking about here. Дамы, те, кто узнает ситуацию, поднимите руку. These guys won't talk at the end of the day. Ребята, ну не хочет он в конце дня, не может он, бедняга, говорить. If you want to get him to talk, you've got to do it early in the morning. Если вы хотите с ним поговорить, рано утром с ним разговаривайте. Now, let's assume that she's still got 20,000 words she hasn't spoken yet. Итак, представляем себе, да? Жена еще не выговорила свои 20 тысяч слов. And she sees you guys and she thinks, aha, captive audience. И она видит вас и думает, о, а вот аудитория, сейчас я поговорю. And so you say to her, well, how was your day? И вы говорите ей, ну, как твой день был? That was a bad question, wasn't it? Вы знаете, это был, конечно, не глупый вопрос, глупый. When a man says, how was your day? Когда мужчина спрашивает вас, как был твой день? Good is a perfectly acceptable answer. Самый приемлемый, самый правильный ответ – хорошо. But now she unloads her words, she downloads her А words. вот теперь она начинает Oh, you грузить won't believe его the day I had today. In fact, I can't believe it myself. In fact, when I went to словами. work, I saw my boss, and the things that he said and did, Итак, I ты cannot понимаешь, believe. вот я Anyway, I пошла got в on the phone, магазин, and а I said, там я I'll do that. He встретила said, ее, и я why should I? там подумала, и ты представляешь, и в этот момент там мой Oh. начальник сказал, и вообще кошмар. So here's this guy sitting there. А муж, бедняга, сидит вот это вот. Now, there's a very special room that all male-brained people have. This is for the women now. Вы знаете, дело в том, что, женщины, сейчас для вас одна очень ценная информация. Значит, в мозгу мужского типа обязательно есть одна специальная комната. It's not medically a room, but it's a part of the brain that all male-brained people have. Female-brained people do not have this. С медицинской точки зрения это не комната, понятно. Это раздел мозга, который есть в каждом вот мозге именно мужского типа. Женщины, у вас такого раздела нет. It's right around here. Вот находится вот там, в том районе. When I tell you what it is, every man will know exactly what it is. Я сейчас, дамы, сообщу вам, что это за раздел. Каждый мужчина это и так знает. And the women, you'll know exactly what it is too. И многие женщины тоже знают уже, что это такое. It's a special room that all men have. It's his favorite room. Это, вы знаете, вот особенная такая комната, причем самая его любимая. It's called the nothing room. Она называется, эта комната, где нет ничего. Она пустая. Gentlemen, what goes on in your nothing room? Мужчины, что происходит в вашей пустой комнате? Yeah, nothing. Там ничего. He says we hide there. Yeah, it's a hiding place. Вы совершенно правильно. Это наше место убежище. Все правильно. Мы там прячемся. Now, when I first talked about this 20 years ago, Вы знаете, когда я впервые говорила об этом 20 лет тому назад, we didn't understand why there'd be an area of the brain that did nothing for men. мы никак не могли понять, что же вот это за пустой вот раздел мозга, пустая вот эта комната в мозгу мужчины. But now we understand what its purpose is. Но сегодня мы понимаем цель вот этого раздела. When he's mentally exhausted, Когда мужчина устал, как собака, he goes to the nothing room. он уходит в эту свою пустую комнату. You know he's there by the expression on his face. И вы знаете, вы всегда можете понять, что он туда ушел по выражению его лица. He's actually thinking nothing. Потому что он сейчас ни о чем не думает. Its purpose is to regenerate male hormones. Дело в том, что смысл этой пустой комнаты в том, чтобы восстановить, регенерироваться, понимаете, восстановить силы. Now, for women, this is an impossible idea. Вы понимаете, для женщин, ну это совершенно невозможная вещь. Women don't have a nothing room. Потому что ни у одной женщины, вот если женский тип мозга, нет у нее там пустой комнаты, все заполнено.
So if you're exhausted as a woman, you regenerate in a different way. You don't go to a nothing room. Дело в том, что если вы женщина, вам надо как-то восстановиться, вы не уходите в пустую комнату, вы как-то находите другие способы. So Barbara and I developed a strategy that works so beautifully. If you try this in your own relationship, it will change everything. Вы знаете, мы с Барбарой выработали для себя замечательную стратегию. Если вы ее возьмете на вооружение, у вас все в семье будет просто замечательно. See, at the end of a long working day, like most women, she needs to download the words she hasn't used. Итак, в конце рабочего дня, как и большинство женщин, Барбаре требуется, знаете, вот излить весь этот поток слов, которые у нее остались. See, if you're a woman and you're feeling stress, how do you get rid of the stress? Если вы женщина, вы находитесь в стрессе, как вы от него избавляетесь? You talk about it. Вы начинаете о нем говорить. Not just once. И не один раз. How many times? А сколько раз? Well, whatever's necessary to reduce the stress. Дело в том, что вам же необходимо избавиться от стресса. So if he won't listen, you'll tell her. Если она не будет слушать, ну вы ее найдете, ей на нее выльете. And you ring your mother and tell her exactly the same thing. Вы позвоните маме, расскажете то же самое. Then you ring your sister and tell her. Затем сестричке позвоните, опять то же самое. Men say, why are you telling everybody? Ваш муж слушает и говорит, слушай, ну ты что всему миру рассказываешь об этом? I thought we gave a solution for that. Ведь для этого же есть решение. Я вам сейчас подскажу, какое. Because she's de-stressed. She needs to talk about it to feel better. Когда женщина в стрессе, для того, чтобы почувствовать себя лучше, ей нужно выговориться. If a man's stressed, you know what he does? А если мужчина в стрессе, знаете, что он делает? He hides out in the nothing room. Он прячется в свою пустую комнату и сидит там. Stops talking. Он, наоборот, он замолкает. So here's a guy in his nothing room. И вот сидит себе мужчина в своей пустой комнате. Here comes a stressed woman. И тут приходит женщина в стрессе. And she starts to talk and И talk. она начинает говорить и говорить и говорить. And he feels like this. И он себя чувствует вот таким образом. So Barbara and I have a great strategy for this. И вот мы с Барбарой разработали правильную стратегию для таких When ситуаций. she needs to download, my job is to listen and encourage her to talk. Когда ей нужно вот освободиться от потока слов, моя работа — слушать и, наоборот, ее ободрять, говорить, давай, говори. I do not give solutions to any problems. Но я не даю никаких решений ни одной из ее проблем. And if I need to go and sit in the nothing room for 30 minutes, Если же мне надо 30 минут посидеть в пустой комнате своей, and it happened 2 nights ago, it's regular, it happened 2 nights ago. ну, например, это случилось вот 2 вечера тому назад. She said, look, I've got this itinerary for Russia, 6 pages of itinerary I've got for this trip. Итак, в руках у Барбары мое расписание на Россию, 6 листов печатного And it's текста. 8 o'clock at night, and I just can't talk about anything. 8 часов вечера я уже не способен говорить ни о чем. I've been doing this all day, and 8 o'clock I've had enough. Я целый день говорил, 8 часов вечера дайте покоя, оставьте меня в покое. And she says, can we talk about this now? И она говорит, так, ну мы можем сейчас об этом поговорить? I said, look, I know it's really important, but I need at least an hour in the nothing room. Я говорю, да, если это важно, да, но сначала дай мне часик посидеть в пустой комнате. She said, okay. Она говорит, хорошо. She made me a cup of tea, Она делает чаек, and she went and talked to her mother for an hour. и час идет и по телефону разговаривает с мамой. After an hour, I felt pretty good. Я же час посидел в пустой комнате, отдохнул. Now, this morning at 5 a.m., Вот сегодня утром в 5 часов утра, it's afternoon in Australia, в это время как раз полдень в Австралии, she comes on the Skype, Барбара появляется в скайпе. and she runs our business. She runs the whole business worldwide. Дело в том, что вообще-то именно Барбара управляет всем бизнесом Pizza. Yeah, she's the chief. Она директор, она So глава. I'm sitting on the bed this morning at 5 o'clock in my pajamas, И вот сижу я в 5 часов утра в пижаме, в кровати, and she's on the Skype. а она в скайпе. And all this last week, we've got a lot of business going on. There's all sorts of things, and she's been dealing with everything. Вы знаете, всю эту неделю у нас было очень много бизнеса, и она всем занималась всю эту неделю. So at 5 o'clock, she starts to talk on the Skype. И вот 5 часов утра здесь, и она начинает разговаривать со мной по And after скайпу. about 15 minutes, she's still talking. И 50. 15. 15. И Still 15 минут прошло, а она все говорит и говорит. And I'm sitting there thinking, I've got to get ready for this meeting.
И я сижу и думаю, так, ну мне же-то надо еще подготовиться вот к семинару. Now, I wasn't sure whether she's telling me problems or whether she just needed to download stress. I didn't know. Дело в том, что, понимаете, я даже не понимала, она вообще-то мне сейчас рассказывает какие-то проблемы или она просто хочет выговорить. So if you don't know, gentlemen, ask. Если вы не понимаете этого, мужчины, пожалуйста, просто спросите. It sounded to me like a man. It sounded like she's telling me problems and she wanted me to give a solution. Вы понимаете, с точки зрения мужчины, когда женщина рассказывает вам о проблемах, у вас какое желание возникает? Немедленно броситься решать проблемы. Because that's what it sounds like to men. Потому что, понимаете, мужчины это воспринимают именно таким The образом. only reason another guy's talking to you because he's looking for a solution. Понимаете, когда с вами говорит другой мужчина, он вообще зачем с вами говорит? she was- Он ждет от вас, что вы подскажете ему решение. She was de-stressing. А она вот просто стресс снимала. So I said to her, И я сказал ей, am I giving solutions to problems here or am I just listening? я сказал, слушай, я сейчас просто слушаю, что ты говоришь, или мне надо искать решение проблем. Because I didn't know. Потому что я не понимал вообще, о чем это все. My natural feeling was to give solutions. Понимаете, мое естественное желание было начать решать проблемы. Okay, you should try this. Так, давай попробуем вот You could это. do that. Можно сделать вот это. Here's what I want you to do. Так, я хочу, чтобы ты сделала вот это. Call on the phone and say this. Так, позвони ему по телефону и скажи вот это. But she was just de-stressing. Но она-то, оказывается, просто разгружалась. She said, no, don't say anything, just go for the ride. А она сказала, знаешь что, ты просто сиди, молчи, вот там себе на своей волне, а я буду говорить. So I said, okay, that's fine. Я сказала, замечательно, все договорились. So I just adjusted my laptop, the camera's here. Я как раз, знаете, настроил свой I just adjusted it below the компьютер. TV so I could watch CNN. Камера вот так вот настроилась, чтобы я в это время спокойно мог смотреть CNN. При этом она меня видела, я головой киваю. Now look, you might say, oh, that's cheating. Вы можете сказать, слушайте, ну обманываешь же. It's not cheating. Нет, это не обман. She doesn't want me to talk. Она и не хочет, чтобы я говорил. She just wants me to be present when she's downloading stress. That's all she Она wants. просто хочет, чтобы я присутствовал при том, когда она разгружается от стресса. Ladies, is this true or not? Дамы, это правда или нет? Yeah, it's true. And look, I don't know how long she talked for. I must have been nearly an hour she talked. Вы знаете, она говорила примерно час. Но если вы меня сейчас спросите, о чем была речь, я не имею ни малейшего представления. Because I know I watched the news twice and 2 National Geographic programs. В это время я успел посмотреть новости 2 раза и 2 программы по National Geographic. And she said to me, I feel much better now. И вот через час она сказала, ой, ну сейчас я чувствую себя намного лучше. So, let's summarize. Итак, давайте подведем And then итог. we're going to take a coffee break. Да, и потом пойдем кофе пить. People form up to 90% of their impression about you in under 4 minutes. Итак, 90% своего представления о вас люди формируют в первые 4 минуты после встречи с вами. All of us decide very quickly whether we're going to say yes or no to someone before they've even told us the story. И очень быстро мы принимаем решение, мы скажем этому человеку да или нет, даже еще до того, как он вообще открыл рот и начал говорить. If we like someone, we feel like they're not intimidating, not threatening, we'll give them a fair hearing, we'll listen to them. Если нам человек нравится, если мы себя не чувствуем как-то смущенно, если мы себя чувствуем спокойно с ним, то тогда мы даем ему возможность высказаться. So practice talking with your palms in upward position as the main position. Поэтому тренируйтесь говорить так, чтобы вот руки у вас все время вот ладони были вверх, Keep чтобы yourself open, да, открыто себя держите, чтобы вот вы были весь на виду. avoid весь any такой. crossing. Вот ножки не скрещивайте. When you shake hands, keep the palms straight, give the same pressure you receive. Когда вы пожимаете кому-то руку, вот так ручку держите ровно, давление такое же, как у партнера. When people are speaking, nod your head in groups of 3. Nod your head in group of 3. Когда вы слушаете, вот на счет 3 кивайте головой. 1, 2, 3. 1, Раз, 2, два, 3. три. Ага, 1, раз, 2, два, 3. три. 1, Раз, 2, два, 3. три. 1, 2, 3 says, tell me more. И потом говорите, ой, 5 ну says, еще расскажи, еще расскажи. 5 nods means shut up. А когда 5 раз вы кивнули, это означает, все, закрылось. 5 means shut up, 3 means tell me more. То есть 3 раза, когда вы киваете, это значит, расскажи еще. 5 раз, все, конец. Men and women think very differently to each other.
Итак, мужчины и женщины, их мышление очень сильно отличается друг от друга. Not better, not worse, different. Это оно не лучше или не хуже, просто по-разному мы мыслим. So when you talk with men, ladies, give the guy one thing at a time. Итак, когда вы говорите с мужчиной, дали одну тему, замолчали. When he's having his turn, let him finish the turn. Пожалуйста, и будьте порядочными женщинами. Пожалуйста, давайте по очереди разговаривайте. Gentlemen, you want to convince women to feel good about you? Мужчины, если вы хотите убедить женщину, расположить ее к себе, Talk. говорите с ней. Make talking sounds. Yeah, Да, вот такие звуки yeah, издавайте. more, Звуки. yeah, oh. Если уж говорить не в состоянии, хоть звуки издавайте. If a guy's in his nothing room, agree to give him 30 minutes in the nothing room. Если ваш муж уходит в свою пустую комнату, пожалуйста, договоритесь с ним и дайте ему возможность 30 минуток посидеть там, бедняги, отдохнуть. Gentlemen, women use lots of talk to build relationships and to reduce stress. Мужчины, я объясню вам. Женщины так много разговаривают для того, чтобы построить взаимоотношения и для того, чтобы снизить уровень стресса. So if a woman is stressed at the end of the day, let her talk early, get the words out early. Поэтому, если вы, мужчины, не хотите вечером получить на свою голову слово извержения, дайте ей возможность выговориться пораньше утром, когда вы еще свеженький. Because if she's still got 20,000 words to download at the end of the day, someone will hear them. Вы знаете, дело в том, что если вы этого не сделаете, то вечером тогда ей захочется эти 20 тысяч слов невысказанных вылить на вашу голову. И вам придется это слушать. If she doesn't get them out by 8 o'clock, И если она не выскажется до 8 часов, it will be at 11 o'clock when your head hits the pillow in bed. и она будет говорить и в 11 тогда, когда уже ваша голова будет сваливаться на подушку, а она в этот момент начинает говорить. She says, "Did I tell you about what happened today?" Она вам говорит: слушай, а я тебе рассказала, что сегодня случилось. And then she downloads. И она тогда начинает разгружаться. Поэтому пораньше дайте ей выговориться. We're going to take a coffee break for about 25 Все, minutes. пошли пить кофе. Have you got some good ideas so far? Yeah.